Добрый день, дорогие друзья и партнеры. Сегодня я хочу обратить ваше внимание на такую проблему, с которой, наверное, сталкивался каждый газорезчик, вот, когда прогорает трубка смеси. То есть от чего это происходит? Значит, прогорает трубки смеси, ну, во-первых, не путайте это с обратным ударом. Обратный удар это когда плана проникает в рукава, в коммуникации, приводит взрыву оборудования, там, баллонов, трубопроводов. Вот. В данном случае когда это прогар трубки смеси. От а чего это происходит? В 90% случаев прогар трубки смеси происходит при несоблюдении давлений по горючему газу и кислороду. Никто никогда не обращает внимания на то, что редукторы могут идти с манометрами, в которых единицы измерения могут быть мегапаскали, как здесь, или бары, как здесь, могут быть еще пси, килопаскали, могут быть атмосферы. Вот, поэтому при, ну, прежде чем э, начать работать резаком, нужно убедиться, что режимная часть, которая прописана вот в паспорте на изделие, соответствует э, тем показаниям, которые показывают манометр. Э, таблицу по пересчету э, мегапаскалей, килограммов, бары, все можно найти в интернете очень легко. Э, ну, для примера, то есть в одном мегапаскале наши редукторы в мегапаскалях единицы измерения. В одном мегапаскале 10 кг сил на сантиметр квадратный. Или 10 бар, или 10 атмосфер. Ну, приблизительно. Вот нормальный пересчет. Точно так же можно пересчитать еще и пси, и все остальные единицы. Ну, пси обычно используются в американских редукторах. На нашем пространстве в основном используются или килограмм силы на сантиметр квадратный, или мегапаскали. В Европе могут быть мегапаскали, бары чаще всего. Если это китайское оборудование, там могут быть единицы изменения непредсказуемо какие угодно поэтому нужно пересчитывать и обращать на это внимание если резак работает на тех режимах которые указаны в паспорте это в принципе касается всего всех резаков то проблем с прогаром трубки смеси у вас быть не должно вот ну еще оставшиеся 10% чего-то происходит это когда резаку не производится периодическое обслуживание. То есть резак это инструмент, который надо периодически обслуживать. Проверить там затяжку гаек, там износ резиновых уплотнений. Возможно подтянуть гайки какие-то, которые плохо затянуты или отпустились. Износ мундштука тоже очень важно. Очень часто прогорают, не очень часто, но часто прогорают трубка смеси. Вот как в данном случае. Вот Мундштуки уже полностью изношены, но их не заменили своевременно. Поэтому... Прогорела трубка смеси. Еще реже, но тоже встречается. Это нарушение правил эксплуатации резаков. Что относится к нарушению правил эксплуатации? Это прежде всего э, перегрев, когда резаком работают где-то в закрытом объеме. Э, э, отраженное пламя перегревает вот эти трубки. Трубка смеси нагревается до температуры самовоспламенения смеси внутри трубки. Тоже происходит прогар трубки смеси. На самом деле пламя горит сразу за инжектором. Но так как трубка где здесь сама тонкое место к этому к инжектору, поэтому трубка и прогорает. Еще бывает, опять же, резаки используют в качестве молотка, бросают в грязь, не знаю, топчатся по ним, вот поэтому тоже это может привести к повреждению резака и потом при подключении его, попытки попытке зажечь, приведет к прогору трубки смеси. Еще бывает, ну, тоже крайне редко, но э, прогорает трубка смеси, э, если это происходит именно с пропановыми резаками, когда работаем в зимнее время, э, пропан-бутан в баллоне низкого качества, э, он начинает закипать, и жидкая фаза попадает у вас вот в эту трубку смеси. Если жидкая фаза сюда попадает, ну, обычно это видно, когда открываешь горючий газ, то вместо газа получаешь на выходе жидкость. Вот, в этих случаях э, тоже может произойти трубки смеси, поэтому на это нужно обращать внимание. Если вы соблюдаете режимную часть, правила эксплуатации, проводите периодическое обслуживание резака, то таких ситуаций в вашей, в вашей жизни не будет никогда.